Солярис 0,43. Пробег 420 тысяч, пробег 418. Ну понятно. Я что-то так пару моментов глянул. Ясненько. Расход 1,5 литра масла на 2500 километров. Цилиндры хон отсутствует. ВМТ выработка. Все, в принципе, как обычно. Поршневая кольца закоксованы, подвижность средненькая. Юбки поршневой с задирами. Вкладыши стандартные, поршневая стандартная. Так, по коленвалу как минимум полировка шеек. Звезду шестерню заменить нужно будет по-хорошему. Здесь выработка очень сильная. И поправить посадочное под масляный насос. И, кстати, система охлаждения у него для пробега достаточно нормально выглядит. Есть, конечно, накипь. И желательно бы это все убрать, но в принципе адекватно. Потому что иногда приезжают 150 тысяч, и там в 3 раза хуже все. По ГБЦ седла раковины достаточно сильные. Направляющие проверили без вопросов. Клапаны рекомендуем на замену. Износ ножки клапана плюс ступенька и впуск-выпуск. Так, постели живые, распреды желательно заменить. Все шейки, практически все с сильными задирами. Здесь та же самая история с зубьями. Очень сильный износ. Цепь ГРМ стоит старого образца. Масляный насос. Конечно, мотор подушатанный, но для 400 тысяч состояние адекватное, мне кажется. Масляный насос, задиры на крышке. Ротор тоже. В общем, по-хорошему бы заменить. Все как обычно, по-хорошему бы все заменить. И все, да. И поршень редукционного клапана износ. По масляному насосу, конечно, если бы не вот эта история. Что-то сюда залетало. Причем то же самое, походу, что шейки подрало. Примерно один размер. Мне так кажется. Здесь вот ротор. И здесь в крышке. Короче, по ГРМ пластик не сильно изношен. Цепь почему-то, я так понимаю, заменена была уже 100%. Но почему-то все равно старого образца поставили. Либо он 400 тысяч на цепи проехал. Все вроде оригинал. Так, сцепление же еще у нас есть. Тут по-хорошему все на замену. Здесь лепесток скоро насквозь, по-моему, прогрызет. Здесь кухона. Маховик тоже нужно делать, чтобы не велось сцепление. Вот это все нужно. Он ровный, в принципе, можно его шлифануть. Корпус грязный весь. Может быть, менялась коробка, еще что-нибудь. Короче, средний износ где-то втулки.